Ми в музеї вагонобудівного заводу. Все ж таки хочете дізнатися, хто ж такий Іван Котлов? Тому що на правобережжі, в Кременчці є і вулиця Котлова була. Якщо під декомунізацію потрапити, то її, мабуть, що не буде. Є і будинок культури імені Котлова, і сквер був імені Котлова, і пам'ятник є Котлова. Та хто ж такий Іван Котлов? Простий робітник, пролетарійчі, революціонер, берет за світле майбутнє. Яким чином він опинився в Кременчуці? Взагалі, як нам говорять, в самому музеї про Котлова не дуже багато інформації. Ось так виглядають крюковські створення. Тобто, первоначально вважали, що вони створені в 1874 році. Затем нашли документи, которые доказывают, що все-таки в 1869 році. Поэтому вот так вот они и выглядели. На этом предприятии он отработал 15 лет. Он работал малером на малярном участке. Тут вот такие после, вот такие вагоны, да, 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 такие да. Вилочки, их ремонтировали. Да, после ремонта их красили, был малярный цех. Их красили, вот Иван Котлов работал маляром в малярном цеху. Это ему приблизительно вот здесь вот... 32 вот так вот, 36, то есть вот, вот в таких пределах где-то. Это квалифицированный рабочий, потому что взять с улицы работника, который, скажем так, не умеет делать эту работу, все-таки ему будет это делать тяжело, правильно? То есть у человека должны быть все-таки какие-то навыки. То есть у него были навыки, он работал уже малером, поэтому малером его сюда и взяли. Малер, что входило в его работу? Что входило в его работу? После того, как вагон, например, был отремонтирован, вагон должен быть покрашен. То есть давайте посмотрим, вот такие вот вагончики, которые отремонтировали, да? А они были, может быть, разного шкала, Конечно, конечно, конечно. И все они же деревянные были, так? Да, да, да. В то время, конечно, металлические вагоны увидеть это. То есть, чтобы зачистить всей... старую краску и нанести новую краску. Это важка работа. Ну, конечно, это тяжелая работа. Это важко, потому что вагон он великий. Вот сколько тогда за размером от приблизно, если можно говорить, вагон был? Как сейчас вот, вагон? Нет, раньше вагоны были все-таки меньше. Вот даже если посмотреть сейчас документальные фильмы, да, или фильмы о Великой Отечественной войне, например, тот же, ну назовем его так, пассажирский вагон, он был немножечко меньше по размеру. Ну, все-таки это не какая-то маленькая машинка, это действительно большой вагон, который требует большого вложения труда. То есть цены проста работа? Ну, так? конечно же нет. Да, его настоящая фамилия Никотлов, это приемный отец, дал ему свое отчество. Он 12-й ребенок в семье, семья жила очень бедно, поэтому семья охотника то есть который носил фамилию Котлова, она его усыновила, и ему дали и отчество, и фамилию Котлова. Вот так появился Иван Федорович Котлов именно. Семья жила очень бедно. Вокруг он видел людей, которые жили очень богато. Вот эта вот разница как раз его и натолкнула на то, что он сопротивлялся обществу и пытался добиться каких-то лучших, лучших прав для таких же людей, как и он сам. Его как неблагонадежного сюда сослали на Крюковские вагоноремонтные мастерские. И вот здесь оказались те же самые люди, которые он с теми же самыми взглядами. То есть они, можно так сказать, что сошлись во взглядах, и они как бы вместе стали вот этим вот заниматься, то есть революционной деятельностью. Вы знаете, как называли его э, рабочего на строительного завода? Защитник. Наш защитник. Почему? Потому что он действительно защищал интересы тех людей, которые работают на производстве. И э, действительно, это человек, который приложил, скажем так, потратил часть своей жизни на то, чтобы людям, которые работают на производстве, которым работалось очень тяжело, которые работали, например, по 12 часов. Э, чтобы им было просто легче, чтобы их, например, труд оплачивался немножко больше, чтобы у них было, например, там больше выходных, чтобы суббота-воскресенье была, например, выходная. Ну, в те времена немножечко как бы было тяжело работать, поэтому то есть не было, он не был, назовем это так, террористом каким то который принимал участие в расстрелах, который принимал участие в каких-то. Он был человеком, который добивался просто улучшения положения рабочих на вагоностроительном заводе. Это действительно кременчужанин. И кременчужанин э, можно написать Котлов Иван Федорович и все буквы большие. У нас был э, несколько лет назад конкурс э, династий. То вот династия э, Котловых заняла второе место. То есть они э, около 300 с лишним или 400 лет э, в общей сложности э, как бы проработали на предприятии. То есть... То есть здесь у нас на предприятии сейчас работают э, его пра-пра... То есть у нас сейчас работают вот два человека, скажем так, его родственников. Без прошлого не будет нашего будущего. Ну, у нас вот прошлое было вот таким. Какое будет у нас будущее, мы увидим в ближайшее время. И вот смотрите, например, две фотографии, ну, можно сказать, что три фотографии. Вот как, как раз этапы строительства дворца культуры имени Котлова. То есть вот это... Люди, изображенные здесь на этих фотографиях, вот это они вот и строили. А строили каким образом? А обратились к руководству Крюковских вагоноремонтных мастерских, именно так они первоначально назывались, с просьбой построить свой рабочий клуб. Отработав здесь смену, они после работы шли и строили свой рабочий клуб. А мы продолжаем свои исторические исследования. Осьвин, вот памятный памятник Ивану Котлову. Людині, яка вже ми подивилися в музеї вагонобудівного заводу, боролася за світле майбутнє, в своєму розумінні. А як ми бачимо сам пам'ятник, це фактично ну, не копія тієї фотографії, що ми побачили в музеї, але десь дуже схожа. Оці Вуса, цей погляд, обличчя. Тобто, це ж така вже зріла людина за 30 років, яка сформувалася, у якої є свої погляди, свої думки. Ну, відкрили цей пам'ятник, наскільки нам повідомили точно, у 1977 році ну, ще одна така реліквія, таке пам'ятне місце, пов'язане з ім'ям Івана Котлова на правобережжі Кременчука в Крюкові, це палац культури імені Івана Котлова. Хоча от, зверху ми бачимо де, де дах, от, там написано, що це клуб імені Катловато. Як ми бачимо, от цей клуб збудували, або заклали, збудували, почали будувати наприкінці 20-х років 20-го століття, і він був відкритий на перше травневе свято на день. Праця на день всіх пролетаріїв, і от 1 травня 1927 року на Полтавщині, що саме цікаво, був відкритий цей перший робітничий клуб. Тобто, от Кременчук і Крюків став таким первінцем, саме у будівниці, у створенні таких клубів культурних клубів відпочинку для працівників для робітників. От завдяки цій дівчині ми знайшли все ж таки вхід до культури, палац культури імені Котлова. От зараз ми сюди зайдемо. Ну, реально монументальна споруда. Ну, мабуть, от з тих часів в принципі, сама архітектура навряд чи змінилася. Ось такий він палац культури. Імені Котлова, колишній клуб імені Котлова. Ну, бачимо, як знову ж таки високі стелі. Дуже Широкі такі проходи, і, якщо будемо з, з хідцями підійматися, подивимось. В принципі, начебто і всього, то два-три поверхи, але, як бачимо, дуже, дуже висока споруда, класна споруда. Така споруда, бачимо, такі арки є. Я думаю, що для працівників тієї епохи, 30-х років минулого століття, це був зірець місця для культурного відпочинку. Тому що не всі навіть... Могли уявити собі. Це був палац. Звісно, палац. Така мрія для робітників, що скоро всі так будуть жити. І за це, мабуть, також і боровся Іван Котлов. Все, що могли ми в рамках нашого невеличкого такого історичного дослідження про Івана Котлова, про робітника, про пролетарія, про революціонера. Ми, в принципі, змогли дізнатися. Більше, мабуть, більше будемо вже дізнаватися від наших фахівців, які сподіваюсь, прийдуть в студію громадське Кременчук, і ми з ними обговоримо все ж таки. І більше дізнаємося хто ж такий був Іван Котлов.